признаться, что я люблю тебя еще больше потому, что я знаю, ты полюбила меня именно таким, какой я есть, а не по какой-либо иной причине. Я встречал женщин, которые были бы счастливы обручиться с сонетом или выйти замуж за роман. С какого года? Наряднее всех и на зависть соседям будет моя первобытная леди. Блин, ну представляете, наш как банкет в России с этим скороваем, короче. We've come a long, long way together, through the hard times and the good. I have to celebrate you, baby. I have to praise you like I should. We've come a long, long way together.
Love is one of the most powerful energies in the world. It drives us forward, it gives us purpose, and it adds meaning where most of the time it doesn't exist. Marriage is the fusion of two hearts, the union of two lives. What greater thing is there for two people than to feel that they're joined for life, to strengthen each other, to rest on each other, and to be with each other even in silence. Love means to commit and give oneself completely. In marriage, the husband and wife tell each other over a thousand things without speaking a word. A successful marriage requires falling in love many times over with the same person. Моя милая, моя Камиль, я люблю тебя сильно и страстно, без каких-либо но. Хочу, чтобы ты знала, что я дорожу тобой, буду беречь тебя и нашу семью. Я здесь стою перед тобой, потому что ты мой выбор. Выбор на всю мою жизнь. Я не знаю, что будет завтра, но я знаю, что все в моих руках, чтобы сделать завтра наше лучше. Я люблю тебя всем сердцем. Еще год назад я, находясь здесь с тобой в Дубае, не могла представить, что мы будем стоять тут. И что я буду смотреть в твои глаза, вокруг нас будут наши друзья, и я буду произносить вот эти вот самые слова. Еще год назад я наблюдала за тобой, за твоей жизнью. И знаешь, у меня появилось то чувство, что во мне есть многое, чем я могу с тобой поделиться. Мне казалось, что мне есть что тебе дать, и что я могу сделать твою жизнь чуточку лучше. И в тот момент мне показалось, что, наверное, это любовь. Любовь — это когда тебе хочется что-то отдать. Я очень хочу тебе сказать спасибо за все то, что ты делаешь для меня. Спасибо за утренний кофе, за поцелуй перед тем, как ты выходишь на работу. За то, что ты меня успокаиваешь, когда я очень нервничаю. За то, что ты всегда рядом, даже когда не знаешь, как меня поддержать. Очень тебе благодарна за каждый наш день совместный. И как ты сам сказал, я тоже не знаю, что будет завтра. Я не знаю, как можно давать обещания на всю жизнь. И знаешь, я понимаю, что здесь и сейчас, в данный момент, я хочу быть рядом с тобой. И я очень надеюсь, что у тебя такое же желание, что ты тоже хочешь быть со мной. И мне кажется, что это про любовь. И я люблю тебя. I give you this ring for good times and troubled times. I promise to be faithful always. You are and always will be the love of my life, my soul, my second home. Because of you, I laugh and I smile, and I dare to dream more than I ever have. Thank you for the miracle of you. I give you this ring as a symbol of my love, and I promise to care for you for good times and troubled times. I promise to be faithful always. You are and always will be love of my life, my soulmate, my second half. You saying this hopeless, that I should hopeless. Heaven can help us, well maybe she might. You say it's beyond us, what is beyond us, the sea and the stars. We've been meteoric even before this. Burns half as long when it's twice as bright. So if it's beyond us, then it's beyond.
beyond us, the sea and the sun. And I will still be here, stargazing. I still look up, look up, look up for love. I will still be here, stargazing. I still look up, look up, look up for love. Still be, still be, lovely day.